Не еле докопался. Да вот такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что она за монеточка такая. Копеечка. Походу. Да, копеечка. Сейчас я на ней протру и получше покажу, что она за монетка вот монеточку выдала одна копеечка 1915 года такая вот находочка ну что шукаем дальше а мне с такой вот ямочки дала такую вот монеточку Сейчас будем делать, что у за монеточка. 10 копеечек, 1923 год. Серебряшечка. Такая вот монеточка. Сейчас я на протру и получше покажу, что у за монетка такая. Вот монеточку выдала. 10 копеечек 1923 года. Такая вот монетка. Ну что, шукаем дальше. А мы с такой вот ямочки. Не маленькая, я уже трохи просыпал, Дало такую вот находочку. Зараз будемо дивитися, що воно за находочка така. Походу монеточка. Але вся в зелені. Не знаю чи вийде очистити, чи ні. Ну якісь слой зелені на неї. Зараз я неї попытаюся очистити і показати, що воно за монетка така. А з такої от ямочки. Да вот такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что он за находочка так. Конинка маленькая. Такая вот находочка. Ну что, шукаем дальше. А мне с такой вот ямочки дала такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что вон за находочка такая. Копеечка. вот находочка что шукаем дальше а мне с такой вот ямочки да вот такой вот находочка сейчас будем делать а что у нас за монеточка такая с ссср 15 копеечек. Сорок пятого года, наверное, еще сорок шестого. Такая вот находочка. Ну что, шукаем дальше. А мы не с такой вот ямочки. Дала такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что у за находочка такая. Походу монетка должна быть. Сейчас я на протру и получше покажу, что у такие. Такую вот монеточку выдала, точнее, кусочек от монеточки. 20 копеечек царских, походу, серебряшечка. Так, и вот обрубыш от 20 копеечек. Такая вот находочка. А тут орла Ну что, шукаем дальше. А мне с такой вот ямочки дала вот такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что она за находочка такая. 20 копеечек. 43 третьего года. Так, вот монеточка. Ну что, шукаем дальше. А мы такой вот ямочки. А вот такую вот находочка. Сейчас будем дивиться, что она за монеточка такая. Две копеечки 1932 год. Така от монеточка. Що, шукаємо далі. Таку от монетку видала, нічого не видно, все в зелені. Чистить надо. Явно царечок. такая вот монетка. Или двуха Александра Первого. Или двух Екатеринки Елизаветы. Такая вот монетка. Ну что, шукаем дальше. А мне с такой вот ямочки дало такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что оно за находочка такая цікава. 3 копеечки 41 года. Такая вот находочка. Ну что, шукаем дальше. А мне такой вот ямочки. Да вот такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что она за монеточка такая. Уходу копеечка. Советы. Одна копеечка. 1934 года. Такая вот монеточка. Ну что, шукаем дальше. А мы из такой вот ямочки. Да вот такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что вон за монеточка. Одна копеечка 1949 года. что, шукаем дальше. Ну что, подведем итог копа. Трохи царских монет накопал, трохи советских. Три серебряных, два совета и один царюк до половины. Ну а все по порядку, что попадалось. Такая вот фигурка петушка. Так, таки вот с конской упряжи штучка. Так, такая вот пугочка. Так. Таких вот три пугочки. Так, ходячка десяти копеечная. Какая вот пугочка. Быта. Так. Два поздних совета. Еще два поздних совета. Поздние советы, пуговичка. Тоже поздние советы пугочка. Такая вот пугочка советская. Таких вот две пугочки царских. Такая вот пугочка советская. таких вот две пугочки царских. Так, конинка. Такое вот что-то непонятное в позолоте было. На пугочку больше похоже. Такая вот штучка. Так. Три копеечки, 26-й год. Такая вот монетка. Что у нас? Две копеечки. 26-й год, чи 28 Так. Копеечка 38-го года. 20 копеечек 43 -го года. 2 копеечки 29 -го года. Копеечка 49 -го года. Так. 20 копеечек 52 -го года. Так. 3 копеечки 41 -го года. Так копеечка 26 -го года. Такая вот находочка была. Так, 15 копеечек 46 -го года. Две копеечки 32 -го года. Так, копеечка Николая Второго, 1902 года, Все Так. Копеечка 1915 год. Тоже Николая Второго. Такая вот монетка. Так деньга такая вот находочка была копеечка 1822 года так походу 2 копеечки, але сильно в зелене чистить надо такая вот находочка так польский солид такие вот тоже чистить надо такие вот солид польский такие вот солид польский Так. С 20 копеек кто-то 10 зарубил царских. 20 копеек. Такая вот находочка была тоже. Так. 10 копеечек 1923 год. Такая вот находочка. и 10 копеечек 1929 год. Такая вот находочка. Ну что, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, побачимось на следующем копе.